опять уехал в лес. Смотрите, какие колеса. Джимба-джим. 26 на 4,8. Чувак, таких катаюсь всю зиму. Накачиваю. Степси. В морозе они еще отбиваются. Очень хорошо держит поверхность. Его скользкую, не скользкую. Но, конечно, глубокий снег. Приезжать на них не очень интересно. Очень мне понравились. С тем, как были изначально на велосипеде. Те более были сликовые. Дарки у меня штырь титановый, а сами педали магниевые, 100 грамм весят, там внутри 3 промподшипника стоит. Очень легкие, но вот это расстояние коротковато. Большой ботинок подзимний, вот у него примерно 45-45,5 зимний, под теплый носок. Дальше. Это теперь уже следующий. Главное, что музыка есть. В музыке там кататься не очень интересно. Могут ее катать. И, конечно, сумка, в которой там нужно. Для фары. Для фары маленькая. У нее аккумулятор лежит. Паста, ключи. Городской велосипед, да, 28 колеса. Тоже зиму катался, но футбайк, конечно, рулит. Так что, ребята, покупайте футбайки. Тропинки сейчас реально накатанные. Такую ширину тропинку полезу.